La-da-di-doo-doo.
la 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 de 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 la de la de da da seri di ro di fo di seri da re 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 уже проснулась, быстрая какая. Мы все русалки. Дочка Водянова, я, Мавка. Мавка? Мавка. Мавка. Где Мавка? Кто где Мавка? Нашел такого? Мавка! Я, например. Мавка. Я. Thank you.
Нас в оборотни превратят они! И как же нас спасти? Теперь с тобою до полнолуния считанные дни! Ты. Дивись, он дядя твой идет. Ой, наверное, полсела с собой ведет. Нам обещал поставить хату. А он, я знаю, никогда не врет. Послушай, может быть, не все пропало. Такую сестру я раньше не видал. Ты на нее смотрел, когда играл он? Как будто он ее околдовал. А если поженить? Блеск идея. Вижу, ты понял. И сдается мне, мы быстро Лукаша скрутить сумеем. Ведь у него одни сопилки на уме. А добрый дядя Лев, что очевидно, не будет нам препятствия чинить. И при таком раскладе не обидно, что не успели мы его убить. О, там все село согласилось помочь. А вы как, соседи? Мы тоже не прочь. Да, руки у нас к топору ведь привычные, да родня мы. Ну вот и отлично. Взяли и нечего воду колоть. Так, все. Русалочки, завтра, все. Мавка! Какая Мавка? Перелесник? Ты что ж меня не замечаешь? Вместе с тобой мы тоже многое могли. Эгегей! Водяной! Сюда! Такое видели когда? Какой такой весенний кот? К моей русалке пристает. Ты что кричишь меня, что знаешь? Я бог любви, между прочим, твой сосед. Да и меня ты тоже зря пугаешь. Я взрослая, мне 230 лет. Ах так, боль. Тогда снимай венец жемчужный и прочий вздор, что только портит вид. В подземном царстве эта боль не нужна. Тебя там ждет тот, кто в скале сидит. Твоя работа. Ну вот, послушалась, я сразу подобрел. И даже песню спеть, буль, мне пришла охота. А то давно я что-то буль не пел. Хоть не вышел я лицом, и хоть нос мой огурцом, ты на внешности смотри, о, красавец изнутри, о, красавец изнутри. Красоту люблю во всем, например, мой водоем. Знаменит среди людей экологией своей. Привлекают очень них во владениях моих. Кроме чистоты струи, рыбьи промыслы мои. Рыбаков тех дочка ждет, и бывает ей везет. Я же сам сюда не прочь, в этом деле ей помочь. У меня не пошалишь, у него тут золотатись, у него тут лишь да гладь, у меня тут благодать.
Плюх! А как вы смотрите на то, что дочка ваша на перелестника свой положила глаз? Не говоря про что другое. Ох, да я же предупреждал ее, наверное, 1000 раз, что он не пара ей. Огонь его стихия. Но кто ж, Буль, сможет душу женскую понять? Так вы и строго отцовски намекните, что куц, мол, с ней не против, так сказать. За это... Что хотите, то просите. Боль! Мне тебя просить? Хотя, постой. Буль, если б смог людишек приструнить ты, то козырь был, Буль, для тебя большой. Так прикинул я, что для такого дела мне пополнение бы. Это я ж, Буль, не зря ж дал братьям золото, и время подоспело. Бери себе их и Буль-Буль вперед на абордаж. А вдруг они успеют расплатиться? Да полнолуние же еще 4 дня. Они, Буль-Буль, все прогуляли до крупицы. А мельница? Не стоит, Буль, трудиться. Там объявилась близкая родня. Русалочка, русалочка. А мы похожи на арбузы, а мы медузы, медузы, а мы похожи на арбузы. Ва-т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 а-
Пойду-ка я, Буль, вспомню заклинание. Давненько Буль людей не превращал. Поди, забыл, Буль. Так вы бы ваши знания мне передали. Окей, Буль, нахал. Сначала делом докажи свое старание. Губу ты, Буль-Буль, слишком рано раскатал. Я раскатал, губу не спорю, а вот нахал я или нет. Узнаете вы очень скоро из ваших утренних газет. Я никому не пожелаю стать на моем большом пути. На опыт молодость сменяю пропорции 1:5. В лесной глубинке вы забыли творить по запаху свет. Но силы ночи пробудили меня для славы и побед. Еще немного подрасту я, сейчас всему здесь не возьмем. И жизнь устрою здесь такую, устроены вы что почем. Гайки туго подзакручу. Никто в лесу
и пикнуть не посмеет. Кому закрутишь? Что? Да я шучу, шучу я. Как быстро молодежь наглеет. Мавка! Мавка! Эх, как тебя закрутило. Все ищешь. Я когда ты искал, ищи. Века давно уже служу, блюду порядок я по всей округе, но я несправедливым нахожу, что мне по штату не дано подруги, к примеру, ведьмы есть у колдунов, а близкие по духу лишь очиги. Любить предпочитают лешаков. Лишь я один, как тополь на плющике. Одна в лесу свободно попадает до корга. Но тут я посвинь тот, кто ее встретит. С тех пор мечтаю, чтобы у врага она была единственной на свете. Тогда чего ж такая мне корга? Идет без вдохновения и волнения. Такая вот нелегкая судьба. Быть стариком не с самого рождения. В лесовиках давно уже служу. Блюду порядок я по всей округе. Но я не знаю, что мне по штату не дано подруги. Ой, хаса. Рады мы, что наши новые соседи, вы с сыном, то есть, оказались нам роднёй. И жить вы здесь совсем недавно успели, всем приглянуться. И мы дружною семьёй все заживём, не будет горя и в помине. И наши узы смогут стать ещё прочней. Куда вы клоните? Мы о сестре Килине. Лукаш ваш больно приглянулся ей. Она ведь местных никого не замечала, хоть первую красавицей слывет. Мы б узнать хотели для начала. Ваш сын свободен! О, ну и поворот. Не-не, женить мне рановато. Давно пора, и повезло же Лукашу, что именно его заметила Килина. Да подождите вы. У сына я спрошу. Чего тут спрашивать? Родительскую волю в серьезном деле можно применить. А мне-то что за прок? А вам-то что за прок? Ага. Минуточку, легко мы вас сумеем убедить. Во-первых, по хозяйству вам подмога. Красавцы внуки будут. Во-вторых, мы сами за сестру порвем любого. Ну, в смысле, мы на все готовы для своих. И не придется тратиться на хату. У нас живите, места хватит всем. Да на мать, бабу себе подумать надо. Ведь вы еще не старая совсем. Мне брат так и сказал. Смотри, какая.
Ну, в смысле, женщина? Ой, грех так шутить. Какие нет. Шутки? Сердце ведь не камень. Вы все вокруг способны изменить. Но лучше все-таки начать с женитьбы. Ага. А вы с Лукашом решите побыстрей. А ту Килину кто бы не отбил бы. Немало здесь живет лихих парней. Нам же только ждать, нам же только ждать, полагается. Полагается, глаз не поднимать, глаз не поднимать, как же показать, чтобы понял он, что украл покой. Что украл покой красной девицы, что услышала, звуки нежные душу тронули. В сердце канули. Что же делать ей? Ой, ты, Долюшка, иначе не бывает, ведь стройка! Ой, треба мне с тобой поговорить! Ой. Да что же за нужда вдруг срочная такая? Ой, чую я, сынок, нужна подмога мне. Хозяйство заводить на новом месте важко, та й діл не в проворот, а сили уж не ті. Хочу тебе женить! Я не готов пока что. Да я и не люблю, поверьте, никого. Это же любимый мир для жизни, и не важно. Ну, ось тебе пример. Я мужа своего и не любила, но тебе же народила. Так он потому и помер, что без любви вы жили. Да він от пьянства вмер. А пьянство от тоски? Глядишь, и я запью, коль жените вы силой. Да шо ты, Бог с тобой? Ну, сам ты пораскинь. Такая краля, ой, та не засидиться в дівках. Упустиш, вік такою не найдеш. Ти тваком. Та про нашу, про сусідку. Ой, Килина, так в тебе влюбилась. Та ну так что ж, я подожду, покуда сам влюблюсь в кого-то. Идите, мама, у меня работа. Мама! От обиды нанесенной мне сыном, мама, погодите. Что не хочет знать волю матери единственной, мама, чтоб и да сердцем вы себе его не выносила, чтоб потом вот так страдать. Если так, соглашаюсь я на брак. Я ж дышать над ним боялась. Что ж, Килина, так Килина, она красивая девчина. Ой, чего ж вы на мама, ты мама, погодите, но души вы себе не рвите. Если вы уж так хотите, я могу с ней жизнь связать. Мне она ведь не противна, и породу в ней видать. Грудь и талия на месте, а ноги правильны. Ей чуть-чуть прибавить весе, и не будет ей цены. Тю. Узнаю теперь я сына. О! Ну, а ты представь еще, як вона тебе обніме. Та з себе чого-то скине. Та начни. Мама! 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 Я з этих ваших слов под вінець бежать готов. Ой, піду скажу сусідям,
Всю помолку мы отмітим. Як би з радістю такої мені не стидся би з собою? Що прям таку ж сразу помолку? Ну а чого ще ти ждать, а завтра зразу свадьба? Тільки накладно нам два дня гуляти. А ви і столи поки готовьте, ми знаємо дерево одно, нам за нього отвалить столько. Неділю будемо пити вино. Но з дубом довго нам возиться. Сьогодні срубим, а потом к утру, когда похмелимся, з телегою за ним прийдем. Лукаш, бери топор, ми ждем. От хлопці, ах, хлопці. Що здесь такое, не могу понять я. Помолка вечером, килини з Лукашом, а хата більше не нужна. Нас братья до себе пригласили жить. А ви? Підем. А що ж вони? Так предстоят розходи, а сейчас ціні дубові колоди. Вони вон пішли. Що? В дубу? Ну? От уроди. Ой, ти долюшка, доля дівчина, доля дівчина, незавідна, незавідна, нам же тільки собою. Ты прийти желанная, тебя молю я. Ждет тебя известный мастер, поцелуя. Пепнул курберет, не пропадает. Форму я теряю, а она зевая. А я и не вижу. Милая, куда же ты? Ну подойди поближе. Я же не кусаюсь. А если бывает, то укушенные от восторга тают. Что-то ты не в духе. Может, потанцуем и закончим танец с горячим поцелуем. Что это тоже ты не одобряешь? Видно, брат, время зря. Ты теряешь. Я не знаю, почему ты изменилась. В чем я провинился? Скажи на милость, все, что постоянство, я прошу награду, разреши я в него тебя. Не надо, не надо, не надо, не надо. Постойте! Этот дуб рубить нельзя. А это почему же? Он здесь один такой. Ему уж лет 500. Он ваших прадедов видал, и он для мира нужен. Какого мира? С кем? Ну что вы за народ? Дуб этот непростой. Все жители лесные уж испокон веков его священным чтут. Вы из-за нескольких монет хотите ссоры с ними? От них не спрячетесь. Они везде найдут. Еще бы где-нибудь колоду поищите, а этот дуб пускай стоит до смерти тут. Ой, да это все пустые разговоры. А вот монеты, те как раз нужны. Нет, дядя прав. Да опусти топор-то. А денег я вам дам. А? Взаймы. Ну ладно. Раз уж здесь мы оказались, пойдем проверим сети. Нам к столу неплохо б рыбки. Зря мы, что ли, таскались. И мы пойдем. Заветную ветлу тебе я покажу. На дне там яма. Карась обычно вот такой клюет.
Боюсь, я волноваться будет мама. А ты не бойся, подождет. Но вы же только что нам говорили, что здесь в округе нечисти не счесть. Как только вам не страшно, дядя? Или у вас от них такое средство есть? Ну как не быть, ты поживи свое, когда вокруг озера да болот, да темный лес, ну слушай, коль охота, и хоть без усы ты на ус мотай. Сначала трижды плюнь, тьфу-тьфу, а вдруг останут, тьфу-тьфу-тьфу. Но коль увидишь, что вот-вот осилят, то синий крестом, тьфу-тьфу, и тут уж не зевай, тьфу-тьфу, а поскорей давай, хватай колпи за сины. Да что ж ты сам трясешься, как осина? Не бойся, ведь из них же половина приятели мои, а прочим лесовик велел меня и всю семью не трогать. Но все ж сначала плюнь, тьфу-тьфу, а вдруг отстанут, тьфу-тьфу-тьфу. Но коль увидишь, что вот-вот осилят, осенний крестом, тьфу-тьфу, и тут уж не зевай, тьфу-тьфу, а поскорей давай, хватай кол из осины и вперед, уразумел, тьфу! Мелочь пузатая, пойдем, Лукаш. Кус-кус, поклонись, к моей ручке приложись, я всегда к твоим услугам, хоть один, хоть вместе с другом. Ты сейчас, в следующий раз. Видишь, братец? Вижу. Слушай мой приказ. Помни, как тебя учила. Соберись со всей силой. Покажи, чертенок милый, что первый ученик. Всю профессию броник. И не бойся, что накажет лесовик. Ты любого хватит шеи. Тащи на дно скорее. Будет рада вся родня. Станешь ты героем дня. Или даже все недели. Ну-ка покажи на деле. Не стопнись. Для тебя я все, что скажешь. Это после, а пока же торопись. Милая работа — утопить кого-то. Только и всего-то — затащить болото. Тащить болото. Подкрадись и смотри, не промахнись. Тебе чего? Держись-ка ты подальше. И пасть твою на нас не разевай. Тот срок мы отдадим. И даже раньше. Ты водяному так и передай. Какие оборотни пропадают, а? Я таких мечтал всегда. Эх, молодцы! А что намного хуже, труслив? Русалочка. Такой ты мне не нужен. Моя маленькая. Русалка! Карасей мы с тобой на уху хватит. А в ухе что самое главное, знаешь? Да. Что? Рыба. Правильно, молодец. Я тебе уже говорил, поэтому ты помнишь. Ага. Вот. Но самое главное в конце — в нее головешку сунуть, понимаешь? Ну, ты что остановился? Эта ветка, похоже, мне подходит. Да ты что? Зачем она тебе? Сопилку сделать. Умнее не придумал ничего. Ведь у тебя сопилок этих куча. Совсем не куча, 8 штук всего. Но это, видно, будет наилучший. Сегодня вечером особый нужен звук. Поймете, как услышите его.
Но мне тут оставаться не досуг. А ты смотри, не вздумай опоздать. Красавицы не любят долго ждать. Что это? Как? Откуда ты взялась? Ты мне скажи, зачем убить хотел? Зачем убить нет, хотел? Нет, ты что? Но ты ножом меня сейчас. Я только ветку, и ее-то не успел. Ты кто? Лесная мавка я. Да ну! Слыхал про вас, а встретить не мечтал. И все-таки хотел? Да вот сейчас одну как раз разглядываю. Что же увидал? Совсем как девчина? Или даже пана? Такая тоненькая, с белыми руками. Одета не по-нашему и странно. Глядит своими карими глазами. Да нет, сейчас зеленые как будто. Теперь вдруг стали синие, как небо. Ой. А сейчас вдруг почернели почему-то. Ты был влюблен когда-нибудь? И нет, не был. Тебе нравлюсь? Я не знаю. Кто же знает? Прошу, не спрашивай меня. Но почему у нас все спрашивают? Жизнь у вас другая, а у людей не так. Ты объясни, пойму. Нет, обо мне потом. Сначала о тебе. Ты что же, так всю жизнь и прожила в лесу? Не только. Иногда я плаваю с русалкой в воде. Но если что, то от нее тебя спасу. Чудная. Ну а сколько ж лет на свете ты живешь? Не знаю, но мне кажется, всегда жила здесь. И все была такая же? Такая же. Что ж, а чья ты? Я не поняла. Ну, родня у тебя есть? Конечно, есть. Вон лесовик. Зову его дедуся. А он отец тебе или дед? А разница какая? Могу спросить. Ты подожди тут, мигом обернусь я. Нет, нет, постой. А кто же твоя мать? Ну, это я уж знаю. Вот. Где? Ты что ж не видишь? Вот же. Верба это? Да. В ее дупле я зиму провожу. Ее листвою мягкой укрытой согрета. Скажи, а что ты делала зимой? Скажу, спала. Всю зиму? Да, ждала я лето. Спала я долго зимнею порой. Верба охраняла мой покой. Мне снились серебристые поля, по ним бродила легкой тенью я. Лежал повсюду жемчуг, вдали мерцал, манил волшебный свет. Пошла к нему я в полной тишине, и сказочный дворец явился мне. Прошла меня прекрасно.
Спросить тебя о нем. О ком? Во сне твоем ты знаешь, кто же это был? Ты что ж не понял? Ты приснился, жизнь перевернул. Скажи, а люди женятся надолго? Навсегда. Как лебеди и голуби. А нас несет, как щепки вешняя вода. Вон, слышишь, соловей запел. Как думаешь, о чем? Наверное, о любви своей. Ты прав. Но он забыл то, что он пел здесь год назад, над этим же ручьем. Забыл и ту, которой песни сладкие дарил. А я хотела бы, так как вы... Что это? Слезы? Нет. Краса, наверное. Из глаз? Я вытру их, позволь. Опасно это, говорят. Семь бед, один ответ. Я все, что хочешь для тебя. Смотри, когда-нибудь напомню это. А сейчас целуй. Целуй, что будет, есть сердце. Что же там бьется? Как птица из души наружу рвется. Так счастлив я, или это все во сне? Сюрприз готовит, не боись. Если б кто-то вчера спросил, объясни, что такое любовь, я б не знал, что сказать, потому что я был без тебя на бездушную куклу похож. А сегодня б ответил я, что живу для
Так оце твій сюрприз? Ну, підожди. Клянусь, я нічого не знав. Ой, люди добрі! Що ж мені тепер робити? А може її, сучку, вбити? Где мой нож? Не трогайте ее! Пришла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Милий мій, де все село гуде? Ой, прийшла весна. Красавица, обомні, що з тобою? Пусти мене! Ти хто такий? Я? Бог любви и бог огня! Значит, ты виноват! Любовь меня спалила, и нет дороги мне назад! Мне ничего не мило! Коль быть мне с Лукашом не суждено, скорей на дно! Так дело не пойдет, спокойно стой! Ты думаешь, что нет другой дороги? Конечно, там у них на дне покой. Но сыро, холодно, а ты свои тревоги в одну секунду сможешь позабыть. Нет, не смогу. И это так ужасно. Не веришь мне? Да это как попить. Могу продемонстрировать. Согласна? Ты куришь черную трубку, так странен, так странен дымок на дне. Я надела узкую юбку, чтобы казаться еще тройнее. Гроза на глаза осторожной кошки, похожи твои глаза, похожи твои глаза. О, как сердце мое тоскует, не смертельного счастья жду. А та, что сейчас танцует, непременно будет потом. Все мы, бражники, здесь и блудники.
полсилы. А это, извиняюсь, кто такой? Бог. Кто? Ну, он так сказал. Мол, Бог любви и огневой. Ага. Ну, якщо не збрехав, то він мені і нужен. Підійди. Ой, та не для цього. Ой. Послухай. Ти знаєш, тут такою мавкою зовуть. Да як не знати? Вона ж моя. Та ой. Вона була твоя. Її мій син Йосій жених на праздник наш привів. Ой, ну в ту мавку, мов, влюбився він. Он, ладно, она. Ой, мовчала. Но по виду тоже очень влюблена. Не может быть. Не веришь ты мне? Та чтоб я сдохла. И це треба поломать. Поможешь? Помогу. Запомни завтра в лес, как только солнце встанет, отправлю мавку я, и ты уж не зевай сестра. Когда я с Лукашом приду сюда случайно, тогда ты к ней и это само. Прогонит. А нам другое надо. Мне это. Но сначала, сынок мой, должен с ней поссориться, а после она моя награда. Согласна. Его ж опять сведет с красавицей. Субтитры сделал DimaTorzok.
такую я раньше не знала. Ах, лучше б это меня миновало. Я вся горю, и мне нету покоя. Что же сегодня случилось со мною? Что же сегодня случилось со мною? Быть рядом с ним постоянно хочу я. Ощущать вкус его поцелуя, но коль судьба обретет на разлуку, я не смогу пережить эту муку, я не смогу пережить эту муку. Вот моя жизнь у меня на ладони, судьба подбросит ее или уронит. Я жила, словно вольная птица. Что это значит, как люди влюбиться? Что это значит, как люди влюбиться? Что это значит, как люди влюбиться? Вот это значит... Не везет, так не везет. Не везет. Сначала дядю Льва мы кончить не успели. Не успели. Теперь колдунья, если дальше так пойдет, гулять нам оборотнями. К концу недели. А может просто водяного взять и замочить? Ну, в смысле, что на дне лежать ему... Привычней! А что на самый крайний случай может быть? Ну, думаю, что лучше с Мавкиным начать. Отлично! Ведь если вдруг она куда-то пропадет, никто, Лукаш не в счет, в селе не удивится. Подумают, вернулась в лес. Илина верит, ждет. А мать заставит Лукаша на ней жениться. Что ж, Мавка, извини, тут крупная игра. И лишняя, тебе пропасть пора. Фу! Коней мне надо гнать на водопой. Мой милый, я пойду с тобой. Мой милый, я пойду с тобой. Ні-ні, нехай побуде тут вона. Болить моя проклятая нога. Я, мабуть, встала не з тої ноги. О! Ну що ж, коль так останься, помоги. Ага, да. Що треба делать? А ти траву би покосила. Траву? Нельзя. А що ж так? А? Косите вашу рожь, пшеницу і ячмінь, що самі виростили. Но вольную траву, цветы нельзя. Ой. Ну шо ж, прийдеться, мабуть, мені. Забудь про біль в спині. Лукаш-то наказав скосить лужок. Ой, не знав, синок, що ти так вчіпишся в цвіти. Ой. Ну ладно, я сама. Коса ось у вікна. Я не люблю косу. Я лучше уж серпом. Да. Хоть что-нибудь спасу. Сестрица,
природе или нет. Видишь, как несладко служить чужим богам. Прошу, опомнись, Мавка, и возвращайся к нам. Любовь остановила мой бесконечный бег. Душа в меня вселилась. Теперь я человек. Живешь его любовью, и лишь Лукаш один. И свет в твоем окошке, и царь, и господин. Тут все слова напрасны. Я не вернусь назад. Я не виновата. Никто не виноват. Ты что ж не поняла, что ты меня сгубила? Ведь я же бог любви, а получил отказ. И завтра уведут меня под землю силой тот, кто в скале сидит. Кудз.
издал такой приказ. Теперь придется мне с моим-то былким нравом весь год сидеть во тьме в узилище сыром. Один лишь поцелуй, и буду я по праву опять повелевать любовью и огнем для женщин. Поцелуй, когда никто не видит, и даже если видит, приятнейший пустяк. Прошу, один лишь раз ко мне на грудь приди же. И буду я спасен! Целуй! Ну вот, давно бы так. Ой, ой, люди добрые! Ой, люди добрые! Какая ты я! Лукаш, Лукаш, все объясню я! Но я же видел сам! Да что ж тут объяснять? Гони ее такую! Вот я бы никогда... А я скажу, как мать, измена налицо. За сына мне обидно. Ай, кого пририли мы? Как же вам не стыдно? Ты! Мать мою стыдить! Ступай обратно в лес! Не ждал, так быстро я обрушиться с небес. Такого я тебя не знала, и, похоже, знать больше не хочу. Ты помнишь, мне желание был должен. Так вот оно. Не приходи за мной. Келина! Дорогая, я был слеп! Прошу тебя моей женою стать. Согласна? Пожалуй. Дороги нет иной. Тот, кто в скале сидит, приди за мной! Ах, сердце, сердце, почему болишь ты? Уже ли матку жаль тебе лесну? Сказать родным об этом не могу я, лишь дубу одному могу открыться, как верному и преданному другу. Ой, дуб ты мой, по-прежнему ты будешь стоять, когда качнусь я головой и лягу в землю, здесь твоя судьба стоять и ждать топора. Но пока я жив, ты не бойся, я тебя в обиду не дам. Мы поскрепим еще с тобой, мы поскрепим.
пришел с тобой. Ой, друг ты мой. Такие вот дела. Что делать будем? Что делать? Будем жить, как жили. Зря рядом разрешили жить мы людям. Недоучили. Недоучили. Я вам не враг, но рассуди ты сам. Богиню человек любить не может. В природе все любовь, но вам нужна иная. Вот меня и гложет, как будто перед завтрашней грозою предчувствую, пока не слышный гром. Хоть жизни нам не изменить с тобою. И все-таки, куда же мы идем? За туманом ничего не видно, за туманом ничего не видно. Тільки видно дуба зелено. Тільки видно дуба зелено. Да вы и приглашали, или забыли. Тихиша! Какой же ты нахал! Тебе сказали, ну, это что? Что, Ири? Я не только бог любви, огонь он тоже мой. Еще одно движение, я здесь все сожгу! Что ж говори, зачем пришел? Тебе просить прощения. У вас серьезно все, но я, поверь, не знал. А то бы никогда не согласился. О чем ты? Помнишь, там в лесу ты нас застал. Так это был обман, чтоб ты взбесился. Тут Мавка ни при чем. Все сделал я. Но этот план был разработан ею. Бреша, подлюха! Зачем-то нужно им женить тебя. Да и Келина хочет быть твоею. А Мавку я... Ну, в общем, виноват. К тому же все окончилось бедою. Жизнь на земле она оборвала. Ее душа была полна тобою. Да ладно, погоди ты горевать. Она сама под землю захотела, но может и вернуться к нам опять. Поможешь? Говори, что надо делать. Тот, кто в скале сидит. Thank you.
боишься ты к нему свеститься? Веди меня. Но коли уйти она не согласится, то жизнью можешь ты проститься. Лишь вместе он отпустит вас. Ну все, подумай, прежде чем ответить. Ты идешь? Иду! Прости меня! Бери топор! Сейчас толпой всей свою проблему, может быть, решим! И Лукаша, и Льгудинова порешим! Подходят оба нам для этой роли! За нами в лес! Вы испугались, что ли? Догоним! Бей! Отомстим! Наверное, прав был этот бог! Я в лес уйду! Прощай, родной порог! Тебя я одного не отпущу. Войти ты можешь, но обратно только с ней. Я знаю! Я готов! Пусти меня скорее! О, милая! Я виноват! Прости! Услышь меня в своем глубоком сне! Не слышу. Обратно нет пути. Я знаю, что же делать мне. Где? Где Сапилка? Неужели потерял? Не покидай меня, любовь безумная и верная. Не покидай меня, любовь, ты в моей жизни первая. Не покидай меня, любовь, тобою грежу наяву. Тобой живу, тобой дышу,
и на коленях я молю, не покидай меня, любовь. Мы вместе к звездам улетим, сверкающим и тающим. Мы вместе к звездам улетим, в раю нас ожидающим. Мы вместе к звездам улетим, над нами небо высота. Лишь ты одна, и я один. Оставим землю навсегда. Мы вместе к звездам улетим. Не покидай меня, любовь. Свои грехи я знаю. Ходил он за тобой, и вот он весь. Лукаш! Он умер. Я хочу быть с ним. Но ты бессмертна. Это невозможно. Возьми мое бессмертие, отдай другим. Ты знаешь, что законы непреложны, и ты умрешь. Согласна? Отвечай. Зато соединятся наши души, и мне не нужно доли лучшей. Ну что же, будь по-твоему, прощай. Для чего мне это тело, если счастливым не будет оно? Только вчера пробудили его нежные звуки волшебной свирели. Мне о любви они пели, грешной любви, той земной, настоящей, вечной, небесной и жарко палящей. И, наконец, я узнала ее. Но не судьба нам обоим радости жизни делить пополам. Здесь мы не встретились, встретимся там, где будешь рядом со мною, где будешь рядом со мною. Слышишь, милый, всегда
Слабее молодой, но пах ему хороший. Я быстро понял, что почем, что к чему. И хоть меня пока встречают по одежке, зато уж провожают по уму. А почему? А потому, что против лома нет приема, е-мое. Потому что против лома нет приема, ё-моё. Ё-моё. Ой, мама, зачем вы здесь? Или, может, что забыли? И почему такой толпой? И топоры. Смотрю, я ждете, что вас проучили. Ну что ж, дождались вы своей поры. Ah!
земля, теперь мы птицы навсегда.